Мы с мамой только что приехали в студию. Тут Женя, папа. Сейчас, кстати, ланч у них. Мы будем большую часть клипа снимать на зеленом фоне. Сейчас строят декорации. То есть сегодня такой подготовительный день к съемке. Сегодня не снимают, а только все выстраивают. И завтра будет длительный съемочный день, 16 часов. И на следующий день будет уже другой клип. Ну, в общем, как всегда, работы очень много. Это Женин кабинет. Смотрите отсюда. Получается, ему видно все, что происходит там внизу. Он может контролировать, наблюдать. В то же время он в уединении, где может заниматься своей работой. Здесь что такое? Зеркало, диванчик. Классно, мне нравится. Классно быть режиссером, я вам скажу. Тут можно сидеть, обсуждать какие-то сценарии, что-то там, раскадровку смотреть. Здесь телевизор, стол такой большой. Там микроволновка, все как для кухни. Какая крутая у них кофемашинка. Так, пора ехать домой, потому что еще дел куча. И я сегодня еще хотела фотографии сделать в этом костюме, в котором я буду завтра сниматься, потому что помимо клипа хочется еще фото сделать, а в студии, как вы понимаете, фотографий особо не поделаешь, потому что мы все снимаем на зеленом фоне, поэтому как бы это не тот бэкграунд, на котором можно делать фотошут. Для съемок я взяла у дизайнера 2 очень крутых костюма, так как не знала, какой из них выбрать. Но все же остановилась на втором, так как он более футуристический и все же лучше впишется в стилистику клипа. Так, ну что, макияж, волосы готовы, все очень красиво, девочки молодцы, очень талантливые, круто все сделали. Волосы, у меня такой мокрый эффект волос, их еще будут поправлять, может быть, чуть-чуть больше объема будет. Макияж очень крутой, и здесь мы сделали такую фейковую татуировочку. У нас уже почти 9 часов вечера, и знаете, самое сложное на съемках, что снимают все в разброс. Так получается, что сняли там одну мою сценку, а потом проходит какой-то промежуток времени, ты не знаешь, когда тебя снова позовут, не знаешь точно, сколько будет длиться твоя сцена. То есть сцен, по сути, немного, но их растягивают. Получается, что актер, модель, они должны присутствовать на съемке клипа. Там сколько клип снимают, столько и нужно быть. Например, мы снимаем сегодня где-то 16 часов, и все 16 часов я должна быть здесь. Вот такая вот специфика съемок клипов. Ну, поэтому нужно с собой брать что-то, книгу, iPad, чтобы можно было что-то делать, чем-то себя занимать. Так, мы уже отсняли несколько сцен, со мной сейчас время ланча, я переоделась, потому что следующих 3 часа меня снимать не будут, поэтому можно отдохнуть, и тем более в том костюме в нем невозможно ничего сделать, кроме как стоять. Когда ты садишься, сгибаешься, такое ощущение, что он сейчас по швам пойдет, разлезется. И обувь сняла, она на огромных таких, не каблуках, платформе. Ноги болят, потому что там еще такая неровная поверхность, типа камни. Я стояла, балансировала, можно сказать. Сейчас такая благодать, когда я тапочки одела. Как-то комфортно и прекрасно. Make the first step, second step, and you get to
В общем, ребят, я вам покажу этот влог только тогда, когда выйдет клип, потому что нельзя показывать бэкстейдж, какие-то кадры до выхода самой работы. Так это в основном всегда работает. Большинство артистов не разрешают ничего показывать. И даже на сете обычно запрет на съемку, там, на телефоны. И так как у меня Женя режиссер, он тоже, ну, так как он в курсе всех этих нюансов, то он тоже всегда строго-настрого мне запрещает показывать что-то во влоге, да, до тех пор, пока не вышла работа. То есть можно что-то показать из разряда там очень таким, знаете, дальним планом где-то что-то, где не раскрывается концепция работы. То есть это может быть камера какая-то, либо какое-то оборудование, но ни в коем случае не конкретно там сцену, которая снимается. Особенно это касается каких-то очень известных артистов, так у них вообще, если человек, например, на сете будет снимать что-то на телефон, мне кажется, что его могут вообще и выгнать со съемки, и даже в суд подать. Это очень серьезное дело. У меня Женя был на съемках Бейонсе, был на съемках Уикенда. Я забыла, как называется эта работа. В общем, Женя следил там за постовыми кадрами, теми кадрами, которые снимаются для постпродакшена, там компьютерной графики и так далее. И он работал, да, на очень больших проектах, так там вообще очень строго, там и камеры заклеивают на телефонах, вот. Напомню, что группа, для которой я снималась, называется Pop Evil, это рок-группа. Please beware. The voice in your head is a threat. И я вам говорила о том, что я обожаю жанр музыки рок, это мой самый любимый жанр, и в основном Женя у меня снимает клипы для рок-музыкантов, это тоже его стихия. Женя еще тоже вот снимал клип недавно, буквально вчера был последний съемочный день, он вообще пришел в 5 утра, приехал со съемки. И это был, я уже не помню, какой это был съемочный день, то ли 4-й, в общем, это огромный клип. Очень редко, когда столько дней снимается работа, причем там еще были дополнительные подготовительные дни. Это клип для Ронни Радке, для группы Fallen in Reverse. И этот клип, я надеюсь, что выйдет скоро, потому что, несмотря на то, что там огромный объем работы, но сроки там будут поджимать, артист хочет, чтобы клип вышел как можно быстрее, и там вообще будет очень, очень крутой клип, очень крутой, он очень дорогой, и мне уже самой не терпится увидеть, как все получилось. Я работала на этом клипе стилистом, и тоже круто иметь такой опыт, работать стилистом на таком большом проекте, это круто. Ну, у меня и раньше был опыт работы стилистом, я работала на фильме когда-то стилистом. На самом деле очень интересно, хотя там тоже есть свои нюансы, свои сложности, но круто пробовать что-то новое для себя. Очень много времени, внимания уходит на дом, вы не представляете, сколько здесь работы. В общем, каждый день что-то. То мы там кровать наконец-то выбрали, заказали с тумбами, отдельно матрас там я выбирала, купила, не понравился матрас, и я вот сегодня снова ездила в магазин, выбирала новый матрас, его доставят буквально послезавтра. То, например, нам сегодня приехали рабочие, кусты садят там вот перед домом, сбоку здесь. Нам сделали дверь, мы на заказ делали входную, на следующей неделе ее установят. Мы заказали новые окна в дом, их 30, ребят. 30, просто вдумайтесь в эту цифру. Я надеюсь, что их где-то через месяц-полтора сделают, потом будут это менять еще, тоже, наверное, это не так быстро, потому что нам где-то, ну, целый день, точно с утра до вечера устанавливали 3 двери. То есть мы поменяли дверь внизу, это выход, да, на задний двор, патио, также 2 двери, выход из спальни на балкон и выход из Жениного кабинета тоже на балкон. Также очищаем зону для бассейна, там эскалатор приезжал, выгребал землю, разрушал там одну постройку, то есть нужно все это подготовить, прежде чем строить бассейн. В общем, много нюансов. Но это такие приятные хлопоты, нам в целом нравится, потому что я себя чувствую как в детстве, когда я играла в игру Sims, когда нужно было там все это выбирать, а сейчас это моя реальность, и это круто, и я благодарна Вселенной за то, что у меня есть такая возможность выбирать все эти вещи для своего дома, это реально круто.
Мы сегодня выбрались всей семьей на ярмарок. Это веганский ярмарок. Я надеюсь, что мы там купим что-то классное, то, чего мы еще никогда не пробовали. Сейчас ждем друзей и пойдем уже к входу. Погода прекрасная, хоть и пасмурно, но, знаете, не холодно, такая приятная. Не жарко, не холодно. Как раз самое то, чтобы гулять по ярмаркам, рынкам. Также мы только что ходили по китайскому кварталу, там тоже зашли на рыночек, купили личо, там много разных фруктов продают, также много продают они БАДов, разных травок. Я знаю, что многие люди пользуются китайской народной медициной, она считается такой мощной, и единственное, что, да, нужно знать, что покупать, потому что там столько всего, что глаза разбегаются. В том, чтобы ознакомить людей с разной веганской продукцией, показать, что существует на рынке. И здесь разные бренды представляют свою продукцию, дают сэмплы, и это очень круто, то есть говорят людям, из чего они сделаны, состав, где, в каких магазинах можно купить. Мы заказали веганские суши, сейчас стоим в очереди 15 минут, а Женя с папой бургеры веганские взяли. Народу столько, классно, что веганов такое количество. Это приятно. Привет, ребят! Приехали с мамой в продуктовый магазин. Сегодня будем готовить. Также буду снимать рилсы для Wispens, потому что наши пользователи любят такой формат рецептов, когда все это кратко, понятно, красиво. Мне для одного смузи нужна пудра какао. Так, мне нужен, кстати, красный перец. И что мне еще надо? Гвоздика мне надо. Тут так много всего, попробуй найти. Вроде все взяли, осталось молоко овсяное и какие-то веганские сливки, либо йогурт. Так, это все миндальное молоко, вот овсяное. Я беру вот такой йогурт, он из кешью, очень классный. О, кстати, чуть не забыла, мне сыр нужен веганский для баклажанов. Только закончили готовить, приготовили 3 смузи, вкусные, полезные, эстетичные, приготовили фаршированные баклажаны. Я, кстати, люблю баклажаны в любом виде. Также приготовили суп из тыквы. Кстати, хочу отметить, что тыква у нас здесь в Штатах продается невероятно крутая. Не знаю, они какой-то продают сорт тыквы, который настолько имеет насыщенный вкус. Вот знаете, обычно там, когда тыкву готовят в духовке, там сахар кладут, либо мед, что-то еще. А в эту тыкву можно вообще ничего не класть, не подслащивать. И она уже какая-то сладковатая, кисловатая, с таким очень насыщенным вкусом. Да, ребят, если вам интересны рецепты, которые я сегодня вам показала, переходите на инстаграм-страницу Wispens, подписывайтесь, ссылку я оставлю под этим видео. Там у нас вообще очень много полезного контента. Я постоянно что-то снимаю, фото, видео, разные статьи. Я уверена, что вы там найдете много для себя полезного. Новогодние праздники всегда отражаются на фигуре не лучшим образом. Именно поэтому сразу после Нового года мы запускаем наш знаменитый марафон красивой прессы.
пресс, который поможет быстро вывести лишнюю жидкость из организма, улучшить пищеварение и привести в норму метаболизм, а также накачать мышцы пресса. Вы отлично знаете, что не существует локального похудения, а значит, мы подтянем фигуру полностью. Получите рекомендации психолога, нутрициолога и тренера, готовое меню на подходящий вам колораж. Этот марафон не только про фигуру и внешнюю красоту, он про здоровье, любовь к себе и своему телу. Старт уже 9 января. Успейте купить по выгодной цене прямо сейчас. Подробности в ссылке в описании. Ну что, по традиции в этом влоге тоже покажу свои покупки, как и в каждом влоге я это делаю. В этот раз покажу вам свои зимние вещи. У нас зима такая, ее сложно зимой назвать, у нас не холодно, но все-таки бывают такие прохладные дни, но их немного, и это не тот холод, который, например, в странах СНГ. У меня еще осталась верхняя одежда с прошлых годов, она абсолютно нормальная, ее мало носила. Это пальто черное Salo-Yoga. Также это пуховик с House of CB, очень классный. Сейчас вообще в основном надеваю свою жилетку, которую я просто обожаю. Это новая жилетка. В принципе, она очень универсальная и подходит под любую погоду. То есть я могу надеть, начиная от футболки, заканчивая теплым свитером, либо накинуть капюшон. Я езжу постоянно в машине, там мне тоже в ней очень удобно. В общем, классная вещица. В продолжение о практичных вещах также купила себе очень удобную зимнюю сумку, куда я могу вместить буквально все, в том числе и свою камеру, зарядки, батарейки. А еще она очень мягкая, ее просто приятно трогать. Приобрела еще одну эко-шубу. За счет светлого цвета, своего объема и длины она выглядит эффектно. Ну и, конечно же, она достаточно теплая. А в H&M увидела милый комплект, шапку с пушистыми перчатками без пальцев. Они идеально подошли к пальто. Всем привет! У меня понедельник рабочий, проснулась сегодня в 6 утра, чтобы приехать на работу, на съемку. У меня сегодня эдиториал. Я проснулась, я такая думаю, боже, как хорошо, что мне не нужно там хотя бы краситься. Вот я вышла, я проснулась, умылась, надела комфортную одежду, выпила стакан воды, села в машину. У меня есть 1,5 часа, пока мне делают макияж, укладку, что я еще такая досыпаю, отхожу. Я могу тут, знаете, выпить горячего, посидеть еще подремать, и это прекрасно. Мы уже приехали, пока они там разбираются с фотографом, где что мы будем фотографировать. Я сижу в машине, потому что на улице холодно. Прям такая погода, знаете, на солнце вроде бы жарко, но только тучки, все, прям холодно, ужасно. Сегодня я надеюсь, что там жакеты какие-то, потому что так вот с голыми руками, ногами, это прям будет прохладно, но ничего. В принципе, я привыкла, я за все годы моделинга, где я только не работала, и зимой на океане, поэтому... Так странно, что вот если бы я просто ходила там по магазинам, и вот мне было так холодно, я бы просто, я не смогла бы. Но когда это съемка, когда это работа, реально вот что-то вот внутри как будто активизируется, что ты можешь выдерживать и нагрузку, и там и высокую, и низкую температуру, что словно у твоего организма, тела открывается второе дыхание, и ты как-то, можешь это выносить. А вот если бы это была не работа, а что-то другое, то как-то, как будто это все хуже и страшнее воспринимается. Наверное, вот у человека есть такое свойство, что когда надо, то все тело как-то помогает ему с этим.